Всем привет, друзья! Сегодня у нас 3 октября, и я отправляюсь на Камчатку. На самом деле сейчас на Камчатке не самый лучший сезон для путешествий. Вот, мы не смогли заранее забронировать ни морскую экскурсию, ни какой-то подъем к вулканам, потому что на вулканах, говорят, уже выпал снег. Там снега по колено. В океане сейчас у них шторм, поэтому, наверное, в октябре лучше на Камчатку не летать. Наверное, самый благоприятный сезон — это июль, август, сентябрь. Вот, но посмотрим, что из этого получится. Так сложились обстоятельства, что появилась возможность поехать на Камчатку именно в октябре. Мы летим на Камчаточку. Поэтому... Красивая. Ну, в общем, мы отличная команда. Безопасности застегнут. Смотрите, как выглядит аэропорт на Камчатке. Все интересненько. В таком парнике будто бы. Всем привет, друзья! Вот мы и прилетели в Петропавловск-Камчатский. Разница с Москвой 9 часов, и очень так получается интересно. Мы вылетали из Москвы, ну где-то начало 5-го вечера. Получается, встретили закат, у нас была ночь, вот, потом у нас был рассвет, и мы прилетели в 10 утра вот на Камчатку. Летели мы 8 часов. И нам повезло, очень 15 градусов, очень солнечно, что не может не радовать. Надеюсь, все наши выходные будет такая классная погода. Все, спасибо большое. Идем высыпаться. Это уже с камерой. Не тяжело, Вик? Подожди, а может здесь вход, нет? Нет, не вход. Вход не здесь. Потопали. Я боюсь, что я сейчас со своим чемоданом укачусь. Я буду очень разочарована, если вход все-таки был с другой стороны. Мы приехали к нашей гостинице, и, внимание, вид. Серьезно, мы будем жить с таким видом. Красиво-то как. Идеальный по свету. Вулкан видно. Ты так увидишь? Да. Так, сюда? Да. Вот это наше койко-место. Ага, супер. Мы можем любые занимать или тут кто-то уже живет? А можете заселиться кто-то завтра или сегодня, да? Ага, поняла. А еще можно спросить у вас по поводу вещей ценных? Куда сложить? Да, у нас вроде нет таких моментов. У нас просто объективы, фотики, ноутбуки. Вы можете просто, если уезжаете, на ресепшн. На ресепшн. Потому что камер хранения нет, можете на ресепшн носить девочку. Ни шкаф, ничего такого, да? Все, что есть. Ну, еще, наверное, сносить будем просто. Мы успели. Девочка-администратор вообще сказала нам, что эту комнату в скором времени будут сносить, поэтому нам очень повезло. Мы будем жить в очень классном месте, с очень классным видом, и для Камчатки достаточно бюджетно. 13 500, 9 ночей, койко-место, завтраками.
Пришло время ужинать. Сейчас мы будем варить картошку с рыбкой. Вот, и наслаждаться таким видом на Авачинскую бухту и на закат. Кушать будем. Доброе утро. Из-за такой большой разницы во времени у нас были проблемы со сном. Вот. Еле уснули, еле проснулись, очень плохо себя чувствую. Пришли на завтрак. Завтрак у нас, кстати, включен в отеле. Посмотрите. Это у нас омлет. Получается такой вот бутерброд с красной рыбой и салатик. Еще принесут сырники. Да-да-да. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Хотела еще сказать об отеле. Я обязательно на него оставлю ссылку. Да, не подумайте, что это реклама. Заплачены чистые кровные деньги на него. Да. Просто хочется сказать, что очень вкусные завтраки. Я так удивилась, что у нас был и не только там какой-то салат, омлет и большой сэндвич, но еще и потом сырники принесли. И ты на кухне можешь там чай себе сделать, причем и сахар, и сам чай, кофе, все. С чаем еще есть. Да, Да, все печеньки. есть, то есть даже не нужно покупать. Плюс, да, всякие плюшки. Мы вчера ночью не смогли уснуть, пришли на кухню, там уже все чистенько было, салфеточки стопочками лежат, какие-то угощения для гостей. В общем, отелю очень нравится. Причем еще хочется сказать, что это только у нас комната такого типа хостела, да, на 4, а также здесь есть номера для 2 с шикарным панорамным видом, но там, конечно, ценник, сколько примерно? 10 тысяч за ночь. Ну, 10 тысяч, но самый вот наверху нашего хостела есть 1000 за ночь. С видом на вулкан. Такой. Да, с видом на Авачинскую бухту, на вулкан. Ну, конечно, шикарно, шикарно. Но мы живем вот этом в нашей маленькой комнатушечке, без окон, без дверей. И, честно, не сильно паримся, что и не переживаем, что вот, могли бы жить в номере получше, потому что мы выходим на общую площадь, и у нас там все есть, да? Гостиную. Да, в гостиную, и там такие же красивые виды, а в номере мы чисто там, ну, отдыхаем, спим, да, даже нам некогда было бы смотреть на эту Сейчас бухту. мы ходили, снимали историю в своем номере. Там с красивым видом. Ну Тут ладно. мы лежим. Нет, это наоборот хорошо, что мы не отвлекаемся. Да, Мы лежим и спим, и... место для чила, да. Еще у нас сегодня почему-то не работает WhatsApp и Instagram, но это вот просто знак, что, девочки, давайте вот полностью погружайтесь в атмосферу отдыха. Ну, мы все сняли, мы все выложим. Да, мы все выложим. Так что, ты что-то хочешь еще про отель сказать? Нет. Я вообще на самом Я деле тоже в восторге. Мне довольна. нравится. Завтраки просто, я думала, там будут завтраки, типа какой-то овощной салат. У меня просто, я Да, беременная. да, овощной салат, меня так вкусно покормили. И как приятно думать о том, что это будет каждый день. А, кстати, там завтра, послезавтра мы рано утром едем на экскурсии и договорились, чтобы нам собрали ланчбокс с собой. Андра сама предложила. Даже мы сказали, Да. типа, как поступить. Она говорит, ну мы вам соберем ланчбокс. Ну, типа, вообще. Да, но ты согласись, что в плане сервиса Да, очень классно. вообще, да, Да, на как самом дома. деле, извините меня, местные жители, вот, конечно, здесь, ну, очень все, Не очень. очень все не очень, да, Это в плане домов. да, да, Дома заколочены, там, я не знаю, да, деревянные, с железом каким-то Да, подзакрыто, чтобы не сдуло. да, деревянные дома, все выглядит достаточно серенько, грустненько, вот, а у нас хостел, да, он, кстати, построился, наверное, ну, года 2 назад. То есть все современное, и ребята работают такие современные, и подход у них современный. Ну, в общем, это просто чистая рекомендация от души, да? Да. Все.
Ой, лучший путешественник совместный. Сегодня у нас прогулка морская к острову Старичков. Обещали нам уху, крабов. Вот, то, что мы сивачей увидим. Ну, все вам покажу, посмотрим, насколько это оправдается. Кстати, так выглядит наш отель. На экскурсии нам сказали очень хорошо утеплиться, чтобы у нас был зимний вид одежды. Вот, надеюсь, я даже варежки с собой взяла, надеюсь, я не замерзну. Вот, так как мы на Камчатку поехали не туром, а самостоятельно, и самостоятельно все организуем, вот, поэтому нас забирают не из гостиницы, а нам нужно самим доехать до места встречи. Вот, стоим и ждем рейсовый автобус, маршруточку, чтобы доехать до назначенного места. Спасибо. Вик, 27 рублей. Все удовольствие, не надо тратиться на такси. Вот мы и приехали на место. Ой, секунду. Спасибо. Здравствуйте. Ну что, где мы сядем? Не знаю. Где лучше? Кухня. Так, Есть еще и места. пойдем, может, сразу наверх сядем? Доброе утро. Да, надо было сразу туда топать. Я думаю, мы будем О, класс, он Они живой. живые. Ничего себе. Надеюсь, он не цапнет. Как хочется с ним пофоткаться. Ой, ой, наконец-то. А то я думаю, что такое? Даже крабов еще не видел. Вот и все. Прошло, наверное, минут 20, как мы на воде, и Вику укачала, пошла спрашивать таблетку. Вик, ну что, есть таблетка? Нет? Понимаете, что вас укачивает? Девочка, ты просто есть вода? Катер покупал вообще для себя, для своих целей. Люблю нырять, потом стадиум на якоре. Есть довольно живописное дно, Я представляю. очень красиво. Получается, вы здесь на постоянке живете, либо в сезон приезжаете и вот получаете Когда как, я удовольствие? могу и здесь зимовать, опять же, зависит от многих, так сказать, факторов. Но нам... В прошлом году полетел в Питер, вот, друзья. А мы вот с девочкой здесь познакомились. Она сказала, что она местная, выросла на Камчатке, но в Питере не смогла. Говорит, там зимы очень серые, а здесь, наоборот, солнечные. Здесь очень солнечных дней приятные. очень много. Зимой, Здесь да? практически зимой постоянно солнце. Ну, максимум так вот. А так просто солнечно. Очень здорово. Зима холодная, да? Не скажу, что холодная. Ну, наверное, из-за Но солнца этого не ощущается. Здесь хуже всего то, что все начинается весной. Это пурги, много снега. 8 месяцев зима. Что там говорить? Мы приехали уже в конец сезона, получается. Да. Да, в конец сезона. Вот именно конкретно конец. Сюда приезжать в июле. Вот тогда просто драйв. So now that I'm right here, so where should we go? We have the world at our feet. Nothing is impossible.
старичков мы увидели. Все учей. Ой, простите. Попа широкая просто. Класс? Блин, ты слышишь, как они Вы видео, фильм снимаете? Да, я хочу задать вам вопрос. А вы много путешествуете? Да, я ученый, я путешествую много. Круто. То есть в основном эти путешествия связаны у вас с работой? Да. Где были такие самые топ самых интересных мест? А вы будете завидовать. Ну, давайте. Да я уже завидую. Нет, знаете, как не завидую, а наоборот вдохновляюсь. Был в Сан-Франциско, в Кейптауне, в Сингапуре, в Гонконге, в Шанхае, в Париже, в Москве, естественно, был. Ну, это в Праге. ладно. В Но Москве самое не было. крутое, это я был в морской экспедиции. Это самое крутое. Классно. Вы счастливый человек? Ну, это сложный вопрос. Да? Никто же не знает, что такое счастливый, несчастливый. Нет, чувствуете счастье вот в данный момент? Комфорт жизни. Комфорт. Ну, по-своему, конечно, счастливый, но человек так устроен, ему всегда что-нибудь еще хочется. Давайте, вас снимает камера, тяните скорей. Это берете вход грузила. Да. Это линок. Вау, покажите. На палубу не ложим. А вот сюда, да? Скользнемся, да. Посадите, пожалуйста. Вот Посадите. это да. Не знаю. А как так получилось, что только закинули и поймали? Дернул, конечно, да. А вы Да. это самое поднимаете периодически. Давай. Игорь, линок был в уху, да, или как? Нет, уха уже насварена, друзья мои. Ага. Уха уже ждет вас, чтобы А вы крабы? кушали. Крабы сейчас я разделаю. Ага. Варить будем. Ну вы посмотрите, рыбалка в Тихом океане просто ловит одну за одной со всех сторон. Ну вы что? Девочки, я между ног засунула, потому что невозможно. Она очень тяжелая. Она очень в карман тяжелая. Уху! Девочки, а дальше что делать? Надо как-то выкидывать. В общем, сейчас рыбку будет ловить Вика. Вот, и если она поймает, мы нехило так сэкономим на еде. Да, Тихо, я дайте вижу. мне два Мы слова нехило сказать. так сэкономим на еде в этой поездке просто. Мадина, Слушай, скажи, пошла. мы можем взять удочку и просто Рыбка поймала. ходить к океану, рыбачить, есть рыбу. Молодец. Ты счастлив? Так, еще раз. А вот пошло. Я сейчас. Все, я поймала. Давай, тяни. Вика рыбу словила. Давай, да, ну значит поймала кита. Давай, поднимай, чтобы мы ее видели. А? Я уже один раз тоже сама сняла. Давай, а мне тоже показалось, что она сначала Ой, спрыгнула. вон она красненькая, смотри. Уху, Вика, ты молодец. Больше не могу, помогите мне. Помогите. Подними повыше, пожалуйста. Ой, класс. Да ты ж моя умничка. Да, у меня тоже Я красненькая. Ставь-ка хвостом повилять, да? Куда ее? Ее в ящик. Давай, рыбак, неси. Уху. Сколько у нас рыбы. И что с ней дальше делать? Да, вообще, ну одна за одной, одна за одной. Так, Не припрямишь сейчас? ох ты. Ой, перепуталось все у вас там. Так, Игорь, мы немножко сцепились, да? Да, ну отцепите там. Так, как у нас тут? Подожди, твоя. Скажи, Свет, как тебе рыбалочка? На самом деле, рыбалка это так увлекательно. Я только сейчас-то поняла, да? Я только сейчас это осознала. Не, на самом деле, рыбалку я вообще с детства люблю. Там, у меня дядя рыбак, мы постоянно у него удочки брали, там каких-то маленьких карасей ловили. Блин, ветрено сейчас будет плохо голос. Ого, волна. Сейчас мы продолжим. Нет, у меня тут не дует, так что нормально.
Давай ты там подтягивай чуть-чуть ее. Да, я подтягиваю. Вот, ну, Вот, конечно, вот этой штучкой. Да. Поймать рыбку, да еще такую красивую в Тихом океане. Да, я не знаю. Вот он ротик открывает. Готова? Да. Давай. Давай, Лови, лови, лови ее. Рукой лови. Бери рукой за эту штуку. Класс! Зелененькая. А нам сейчас на экскурсии сварили уху. Правда, не из нашей рыбки, и крабов. Крабы-стригун называются. Да? Покажете? Ага. Давайте. Смотрите, сейчас кастрюля перевернется и... Ага, все. Как вкусно. Да. Мы никогда не ели краба. Да, мы будем уху накладывать, и нас двое. Давай, друг мой. Снимай. Один контент на двоих. Главное теперь... Ой, все, Вик, я наладила Все камеру. люди разные. Кому-то рыбку жалко. Ага, я когда с ней фоткалась, она мне поморгала. Все, нам сварили крабов. Сейчас будем есть. Нет, вы будете? Ну уже. И как, крабов? А как их едят? А вкусно, не знаю, что надо ножицем скрывать. Ну вот это как у раков. Сережа! Скажите, как их кушать, а? Ну, наверное, Вообще очень нежное Рука мясо. человеческая. Блин, это самое вкусное, что я ела в своей жизни. Я не вкала, как сливочный сидит. Ага. На попе ровно. Тоже как свино-то грязное все вид. Что, вкусный краб? Да. Человека. Вода льется, но краба не перестану есть ни за что, да? И в бурю, и в зной мы все равно будем есть краба. Давайте крабовый шапку. В Инстаграм попадем. Ну это же кишки. я знаю, да, я просто показываю. Я рыбу охраняю! Нормально себя чувствуете, не укачала? Держитесь, выпадите. Вода. А у меня штаны Вы не пили сегодня? Вы такая веселая на трезвую голову. А чё, что тут веселая жизнь? Меня друзья зовут неисправимо. Эй, вы чего тут жалеете, сидите? Боитесь потонуть? Нет. Берег близко, главное доплыть до него. Жалеете больше шансов, да? Понятно. Вообще такой шторм в море. Хорошо, что мы уже плывем домой, и до берега осталось совсем немного. Экскурсии, ребята, просто вообще огонь. Мы вначале хотели взять экскурсию на остров Русский, она там длительностью 10-11 часов, и стоимость у нее, ну, у всех по-разному, но в среднем там 10-12 тысяч. А на остров Русский из-за непогоды, уже в целом сезон закончился, туда не плавают. И мы взяли экскурсию
экскурсию на остров Старичков. Стоимость 6000. И экскурсия у нас длится, 5-6 часов. Но на самом деле она такая насыщенная, она такая интересная. И мы так наплавались, что 5-6 часов достаточно. Мне кажется, 11-12 это уже очень тяжело. Нам пожарили рыбку, которую мы поймали. Я уже немножко попробовала. Очень вкусно. Хотя местные сказали, что они эту рыбу не едят. Для них она уже слишком невкусная и никакая. Но нам класс. Очень понравилось. Рыба называется ленок. Поэтому мы и запомнили. Вик, что, рыба? Нормально, вкусно. Очень классно. И пожарили, конечно, ее очень. Ее лучше сметаны сверху. А вы попробовали уже или вы? Да я этих рыбы наелся всю жизнь. Очень вкусно. на северном Камчатке. Так что так. 8,5. А насчет краба, что хочется сказать? Вкусно, но мне как-то креветки больше нравятся. Я бы не стала за него переплачивать. На вкус цвета вообще нет. Рыба есть рыба. Краб. Да, краб как-то, вкусно. Ну что? Я не стала бы его... Во-первых, краб это один фосфор катить. Все, возвращаемся с экскурсии. Мне даже дали с собой свежую рыбу, которую мы поймали. Вот сегодня буду готовить, жарить, точнее, рыбку на ужин.